Смотрите, деятельностью монополиста всегда будут недовольны. Uh -huh. Будет это монополист частный, коммунальный либо еще какой-то, который, возможно, мы привлечем на место Киевэнерго. Это всегда будут проблемы, потому что монополист не очень-то беспокоится об интересах своих потребителей, потому что у потребителя нет альтернативы. Uh -huh. С другой стороны, разница между частным оператором монопольных рынков и государственным оператором, государственным оператором монопольных рынков, она существует. И, или коммунальном в данном случае. На мой так, взгляд, это разница не в пользу коммунального или государственного оператора, просто потому что частный собственник, он в состоянии более эффективно организовать работу в своей компании. Угу. Разумеется, эта эффективность должна ощущаться людьми в их конкретной жизни. То есть когда на их запрос, на их жалобу, на их предложение оперативно реагируют, когда чувство будет. удовлетворения от работы угу. ощущается у потребителей. Но это один из критериев. И как я вам уже сказал, потребитель будет по большей части в Украине недоволен работой монополиста. С другой стороны, есть другие критерии. Вот мы, например, взяли и подсчитали и обнаружили, что за время действия того договора, который истекает в этом году, по этому договору киевский бюджет. Получил в два раза больше, чем от всех коммунальных предприятий вместе взятых за тот же самый период деятельности, в качестве 50% той прибыли, которую они должны отчислять в местный бюджет. Угу. В данном случае по условиям этого конституционного договора с Киевэнергом отчисления составляли 10%. И вот эти 10% от прибыли превысили от одной компании, от одного договора, от одного Киевэнерго, превысили все то, что мы получали от всех остальных компаний, вместе взятых, а их тысячи. Коммунальные проемства, кем мы ныне опикаются. Совершенно верно. Условиями конституционного договора предусматривается, что когда есть прибыль, то 10% этой прибыли положено нам. Когда прибыли нет, то мы получаем фиксированный платеж в размере 2 миллионов гривен. И мы не тратим никаких денег из бюджета местного для того, чтобы ликвидировать убытки, покрывать убытки, поддерживать такую компанию. Этим занимается его акционер этой компании. Сейчас компания вошла в полосу глубоких убытков. Кроме того, договором этим предусматривается, что мы должны возместить порядка 700 миллионов гривен из бюджета тех средств, которые э, концессионер вложил в улучшение объектов mm -hmm. имущества, полученных по договору Так. Mm -hmm. Они подсчитали, пришли к выводе mm -hmm. к цифре 700 с лишним миллионов гривен. Это те суммы, которые мы должны будем заплатить Киевэнерго, вернее ее акционеру, <laughs> когда этот договор будет расторгнут. То есть мы получим убыточную компанию. Эти убытки мы должны будем уже компенсировать за счет средств местного бюджета. Угу. Мы получим обязанность перечислить 700 миллионов гривен из местного бюджета и мы На получим. Компании, и мы получим не приспособленную по сути дела коммунальную компанию, которая должна будет с места в карьер взяться управлять таким большим хозяйством без соответствующего опыта. И мы получим компанию, в которой не будет создан независимый наблюдательный совет, потому что депутаты Киевского совета одной рукой одобрили эту реформу управления коммунальными предприятиями uh -huh. и сказали о том, что нам необходимо там создавать наблюдательные советы. А с другой стороны, когда мы предложили конкретные проекты решения в воплощении этой реформы, они от этого решения отказались. И депутаты фракции «Солидарность» дали всего шесть голосов. Решение не прошло. То есть у этой компании будет единоличный менеджер. <coughs> мы посчитали, что средняя зарплата киевских руководители киевских коммунальных компаний, составляет порядка 350 тысяч гривен в год. Со всеми надбавками, премиями и прибавками. То есть... Мы а... можем, будем... Мы будем обеспечивать еще одно подобное предприятие ну посудите сами его руководитель будет получать если это будет примерно такая же зарплата как и самая большая зарплата которую мы платим сегодня киевским руководителям порядка тысячи долларов э, зарплаты э, в месяц угу. будет ли человек с такой зарплатой э, самым эффективным менеджером такого большого хозяйства через руки которого будут миллиарды гривен проходить э, это вопрос поэтому а yeah. что работать? Вот, пан Леонидович, действительно, я разумею, все моменты, моменты, они действительно достаточно объективные. А лишь... Вы знаете, они хоть и объективные, но мало кто о них знает и дает себя отчет. Например, когда мы назвали эти цифры, посчитали их, направили в депутатские звонки, вот по, по тем цифрам, по которым я сейчас вам говорил. Uh -huh. Средние зарплаты, средние платежи от коммунальных предприятий, платежи от этой компании, Киевэнерго, которую мы получили по договору. И озвучили их первому заму господину Клычка Геннадию Плису. Он удивился, он развел руками, неужели? На самом деле решение принимается иногда без экономических просчетов и, и, и расчетов и без глубокого понимания проблемы. Просто как-то так ура, патриотизм нами иногда руководит. Это плохо. Нужно последствия таких сложных решений продумывать. Угу. На мой взгляд, коммунальный оператор это не есть решение. Решение, как вот недавно только что мы слышали, господин Пантелеев, так, так. говорил о том, что нам мы рассматриваем это как переходный период создания коммунального оператора и будем искать консессионера. Желательно, конечно, чтобы это был иностранный инвестор с профильным опытом и с какими-то достижениями. Насколько у нас шансы того, что действительно у нас Вот вопрос. Будет Видите, мы шляп? Одесский припортовый завод уже третий год пытаемся найти международного инвестора, пока не, не, получается. С такими долгами, которые за этой компанией пойдут и с тем, что уровень платежной дисциплины в Киеве упал, угу. и компания генерирует убытки, а не прибыли. Я сомневаюсь, что мы сможем найти того, кого хотим. Мы можем просто унаследовать проблему и эту проблему усугубить. Поэтому, возможно, заставить Энерго отвечать в этот тяжелый период, когда компания уже прибыль не приносит и приносит убытки, было бы более выгодно для Киева сегодня, чем брать эту проблему. Але бачите шлях дійсної голови на здорову ну, так, грубо кажучи, комунальний власник не завжди найефективніший дійсно менеджер. Ну якщо так вже відверто говорити. Однак, ви бачите дійсно, що такий шлях він можливо буде розглядатися. Чи все таки ви бачите, що більше переконання того, що це буде одразу повернення до Ви Знаєте, як не парадоксально, общественна міння в цьому вопросі наказує домініруюче влияння при прийняті рішення, але ми можемо зрозуміти людей. Общество, тому що... я не зря столько времени питання. все уделить этому вопросу. И начал с того, что мы совершенно оправданно недовольны работой этой компании. Так, но Людей можно а, это экономическая закономерность. Вот если бы мы смогли обеспечить конкуренцию на этом рынке, вот задача, которая действительно стоит того, чтобы ее заняться, угу. тогда бы мы сразу увидели и повышение качества услуг. В отсутствии конкуренции и на монопольных рынках качество услуг всегда плохое. Поэтому Следовало бы, конечно, инструментами другими добиваться того, что называется подотчетности этого оператора. Кто а... может скласти конкуренцию? Вы видите, что, возможно, действительно на базе... Это слишком сложный профессиональный вопрос. Это надо знать этот рынок теплогенерации и знать, насколько На технологии... коммунальном уровне, на уровне места мы не можем скласти никаким чином конкуренцию. Мне трудно на него ответить, я не знаю. Это специальный экспертный вопрос, на него должны дать ответы эксперты. Но я, что я точно знаю, что в Европе вопросом организации конкуренции на рынках, которые ранее оказались монопольными, угу. уделяется очень большое внимание. И там люди могут получать платежки за потребленное электричество даже от нескольких разных компаний. А город может иметь нескольких операторов теплогенерации. Там как-то это добиваются такого эффекта. Почему в Киеве никто так вопрос не ставит? Может быть, потому что это слишком сложная задача, которую избирателю так быстро не продажа. Вот. Пануло не, От зва з менеджерської точки зору. А які наслідки того, що дійсно Київенерго перейде до комунальної власності? 700 млн гривень задолженности это первое последствие, которое. Так. И uh, убытки, которые генерирует эта компания ввиду низкой платежной дисциплины, это будет проблемой уже коммунальных властей, которые, скорее всего, будут покрываться за счет тех, кто платит из бюджета, просто будут вытаскиваться деньги. Так, дякую дуже. Я вам дуже дякую,